Когда первый луч африканского солнца касается земли, просыпается не природа, просыпается закон. Закон древнее фараонов, древнее пирамид, древнее самого времени. В этом мире нет судей, нет жалости, нет второго шанса. Есть только те, кто встречает рассвет, и те, кто его не увидит. Добро пожаловать туда, где каждое утро — это выбор — сражаться или исчезнуть. Первые воины дня — антилопы Гну. Их рога переплетены, как мечи гладиаторов. В древних легендах масаи говорили: Гну бьются не только за землю и самок, но и за право вести стадо по путям дождей. Стервятники кружат не случайно. Они знают, здесь решается судьба. Земля дрожит под копытами, но никто не отступает. Титаны Африки входят в священные воды. Их бивни — сабли самураев, отточенные временем. Хоботы превращаются в древние орудия войны, способные сокрушить дерево одним ударом. Вода не препятствие для этих гигантов, а арена. Каждый всплеск — это тонны мощи. Посмотрите, как они исчезают под водой и вновь выныривают, словно подводные левиафаны. Легенда племени Шона гласит: когда слоны сражаются в реке, духи предков спускаются с небес, чтобы благословить победителя. Птицы кричат не случайно. Они вестники богов, свидетели схватки, которая решит судьбу. Это не просто территориальный спор. Это древний ритуал. В Ботсване старейшины говорят: слон, победивший в воде, получает силу самой реки. Смотрите на эту мощь. Каждый удар хобота разбивает воду на тысячи бриллиантов. Битва переходит на землю. Хобот против хобота — это перетягивание каната весом в тонны. Земля трескается под их ногами, пыль поднимается до небес. В Танзании старики говорят: когда слоны дерутся, вся саванна замирает в страхе. Кто сильнее? Кто достоин остаться? А вот и непримиримые враги. Встречайте черную смерть Африки, капские буйволы. Их называют вдоводелы, и не зря. Рога как копья зулусских воинов. Это не просто драка, это древний ритуал силы. Их рога, словно корни древнего дуба, сплелись в смертельном объятии. Они сражаются не за воду или самку, они сражаются за саму жизнь. Один неверный шаг, одно ослабление и конец. Здесь нет права на слабость, только сильнейший имеет право вести стадо. Масаи верят: душа буйвола никогда не знает страха. Смотрите на эту ярость. Вот что значит сражаться до последнего вздоха. А это лишь репетиция будущих битв. Не думайте, что размер решает все. Водяные козлы доказывают: храбрость не измеряется килограммами. Африканские племена верили: их рога — это стрелы дождя. И когда они сталкиваются, они зовут грозу, чтобы очистить землю. Их спиральные рога — произведение искусства природы. Их бой — как танец воды и земли, где каждый поворот — это урок выживания. И вот уже полосатые тени вступают в свой танец. Словно сама саванна ожила и закружилась в вихре черно-белой магии. Полосы, как молнии, застывшие в движении. Зебры — живые штрих-коды саванны, созданные самой природой как произведение искусства. Но не дайте обмануть себя этой красотой. За каждой полосой скрывается воля к победе, закаленная миллионами лет эволюции. Их удары копытами способны пробить череп гиены, сломать кость льва. В племенах Кении говорят: копыта зебры — это молот богов. Древняя пословица «кикую» предупреждает: зебра без полос
просто лошадь. Зебра без характера — просто добыча. Смотрите на этот конфликт. Это настоящий ураган. Вихрь пыли поднимается к небесам. Удары копыт гремят, как африканские барабаны. Щелканье зубов режет воздух, как сабли. Они выясняют, чья полоса станет главной в этом безжалостном мире. В Танзании масаи называют это танцем молнии. Когда две зебры сражаются, земля дрожит от их ярости. Посмотрите, как они кружатся. Это грациозный, но смертельно опасный вальс. Каждый поворот — это урок выживания. Каждый удар — это борьба за право существовать. Вот истина саванны. Даже самая совершенная красота рождается в борьбе. Их полосы — это не украшения. Это боевые знаки воинов, которые никогда не сдаются. Каждая полоса рассказывает историю битвы. Каждый узор — это карта побед и поражений. И, наконец, встречайте истинных королей Дикого Запада. Символ несгибаемой свободы — дикие мустанги. Эти величественные создания несут в своих жилах кровь испанских боевых коней, кровь завоевателей и бунтарей. Их предки пережили ледниковый период, когда мир покрывался льдом. Они выдержали натиск конкистадоров в золотых латах, пережили индейские войны, когда земля дрожала от топота тысяч копыт. Выжили во времена, когда их братьев запрягали в плуги, а их клеймили как диких. Легенды Команчи шепчут: в каждом мустанге живет дух грома, а в их гривах спрятаны молнии. Апачи верили: тот, кто услышит ржание дикого жеребца на рассвете, обретет силу ветра. Посмотрите на эту божественную красоту. Они не просто дерутся за территорию, они сражаются за самое священное право во Вселенной — право остаться свободными. Дикие лошади — истинные дети ветра и гор, рожденные там, где небо встречается с землей. В древних легендах шошонов говорили: жеребцы дерутся не ради злости или ненависти, они дерутся ради песни свободы, что несут их копыта по бескрайним прериям. Их удары, их прыжки в небо — это не просто бой двух животных. Это священный танец силы, древний, как сами горы. Танец, который отзывается эхом в сердце каждого, кто когда-либо жаждал вырваться из цепей. Смотрите, остальные лошади пасутся спокойно в стороне. Они знают истину степей. Сильнейший всегда защитит стадо. Сильнейший определит путь к новым пастбищам. В мире мустангов нет места слабости. Есть только воля к победе. Вот она, истинная свобода. Не подаренная, не дарованная, завоеванная. Каждая капля пота, каждый удар — это гимн тем, кто никогда не сдается. 7 схваток, 7 уроков. От рассвета до заката мы видели вечную истину. Жизнь принадлежит тем, кто готов за нее бороться. В каждом из нас живет дух этих воинов. И антилопы, и слона, и мустанга. Когда жизнь поставит тебя в угол, вспомни зебру, которая никогда не сдается. Когда почувствуешь, что силы на исходе, вспомни слона, который поднимается снова и снова. Когда покажется, что ты слишком мал, вспомни водяного козла, который не боится великанов. Природа не знает жалости, но она учит главному. Выживает не самый сильный, не самый умный. Выживает тот, кто никогда не сдается. Борись, как боролись они, ибо в этой борьбе твоя жизнь.